Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, что именно. Что именно стучит, гремит, на пороге стоит. Любовь мужчины. Любовь мужчины, страсть мужчины. Но вот, что интересно, кто-то пытается закрыть. Здесь на пороге у вас стоит, стучит, гремит какая-то ситуация, где кто-то вмешивается в ваши отношения, стабильные отношения, и пытается сделать остуду, чтобы мужчина не любил. Это магия, друзья мои. Потому что здесь колдуют. Здесь колдуют на пару. На пару. Мгм. На пару. В прошлом когда-то была одержана победа, вы разбегались с мужчиной, но любовь все-таки сильнее, и вы опять вместе, но опять пошло колдовство. Сейчас вы радуетесь жизни, все хорошо у вас, но вам нужно здесь побороться. Мои хорошие, поделайте чистки, потому что если вдруг ваш мужчина начнет ссориться, конфликтовать, ну, такое, знаете, охлаждение пойдет от мужчины, возможно, какая-то, знаете, конфликтность повышенная. Ну, будьте внимательны. Здесь сразу нужно делать чисточку, убирать остуду. И тогда все будет хорошо. Но это нужно останавливать сразу. И тогда ваш мужчина будет рядом с вами всегда, как и положено. Партнер у вас судьбоносный, брак у вас прекрасный. Но вот эти мороки в виде рассорок, остуд постоянно летят на вашу семью. И поэтому тяжело в отношениях бывает. Бывает в отношениях тяжело. Ну, смотрите, в любом случае, вам по судьбе благополучные отношения, благополучная семья с этим мужчиной. Но если вы научитесь защищаться, чиститься от рассорок, от остуд. Да, поэтому не нужно переживать, что мужчина уйдет. Нужно защищать себя, свою семью и свой брак. Ну, тогда у вас будет шанс на прекрасную жизнь с ним. На прекрасную жизнь с ним. Да, здесь будет прекрасная семья, исполнение всех желаний, но от вас требуются усилия. Вы должны быть в какой-то степени, когда нужно, мечевой королевой, то есть чистка и защита. Вы можете это делать с помощью молитв. Ладана, молитв святой воды. Это поможет. Это сможет обнулить магию с помощью христианского эгрегора, в том числе вы сможете эту магию обнулить, она не такая тяжелая, чтобы прям вот отказаться от этого. Поэтому вот что у вас тут на пороге, смотрите, остуда может в дом прилететь, будьте внимательны. Будьте готовы почиститься, с помощью христианского эгрегора можно, и защититься, просить о защите себя, своего супруга и вашей семьи.